Вас ненавидят казахи, вас ненавидят армяне, вас ненавидят грузины, вас ненавидят азербайджанцы, кыргызы, таджики. С каких-то пор, когда вы с них сделали просто, что с ними сделали после Крокуса, да, с таджиками, вот, вокруг вас все вас ненавидят. Как вы думаете, почему? Потому что наши силовики такое делают. Хорошо, что, Василий, вы это понимаете. Вы представьте себе, что 85-90% россиян этого не понимают.